Уважаемые коллеги, ставится на голосование предложение, с которым выступал я как городской голова с учетом тех корректив, которые были внесены депутатами городского совета в ходе обсуждения этого проекта решения.

подтверждать решение Верховной Ради о том, что Россия – это страна агрессор, а ДНР и ЛНР – террористические организации. Это второй пункт. Да, понимаете, такой, редакции будет поставлено на голосование. Юрий да. еще просьба небольшая. Да. если можно поименно голосовать, то да. за, да. то против, то ожидать. Хорошо, хорошо. ну давайте так. Зачитать все решение. Да, Григорий да, Иванович, ну не накаляй. Ну Поэтому в данной ситуации все успокоились. Все успокоились. Значит, переходим к голосованию по, по проекту решения, который был отработан общественностью города вместе с нашей комиссией депутатской по этим вопросам с учетом тех изменений, которые были внесены по второму пункту и дополнения, которые внес депутат областного совета Николай Николаевич Токарский. Есть. Кто за это решение? Прошу голосовать. Есть. Есть. Так, прошу опустить. Кто против? Нет. Нет. Кто воздержался? Один. Значит, абсолютным большинством голосов решение принято. Спасибо, это вопрос.